только когда я скажу. Совсем. Яблоко, или тебе нужно яблоко? Всем привет! С вами Дебильные шутки. В прошлой серии. Где мои бананы? Теперь всем привет! С вами я, ты и ты! И у нас новый сезон. И давайте же его посмотрим на Дебильных шутках. Я горилла, перехожим на червяка. Надо мясо есть, чтоб сильным быть. Червяки, где мои червяки? Сильный червяк. Червяк. Он ржет, как свинья. Где мои червяки? Сасани буркан буркона саратхе. Кукина на чари кун бун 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 саратхе.